Мультфильм представляет шоу «Самолет». Эх, было бы найти красавицу и признаться в любви. Но любовь — это моя радость. Эх, жаль, что нет поблизости этой любви. О, привет, дорогой. А я знаю, где твоя любовь. В небе. Круто? Да. Просто лети прямо, а потом поворачивайся. Ладно. Так, прямо. Поворот. Ну где? Вот она, любовь. Как же классно поить. Прямо в небе. О, дорогой. Привет, дорогая. Приветик. Ну и где они? Странно. Пропадись, что ли? А где твоя дорогая? Сейчас прилетит. О, красавица. Да, дорогая, ты просто моя любовь, да. Любовь ты моя. Просто чистая любовь. А покажу, как я взлетаю. Давай. Но я полетел своими делами. Дорогой мой, пусть, пожалуй, аккуратно. Конечно, дорогая. Теперь твоя. Ладно. А ты классно летишь. Да. Ты моя любовь. Я пойду. Пока. Ой-ой-ой. Дорогой, помоги мне. Дорогой. Что-то случилось. Где она? Что-то за горой. Дорогая, здесь я тебя вытащу. Ты мой герой. Спасибо. А у меня есть подарочек. О, интересно узнать. Подарочек? Покажите. О, это то, что я и думаю. А хитрее стрела огня наш цветок. То есть, выходит, теперь действительно наше место? Да, я всегда буду помнить, что самое любимое — это ты. О, спасибо, это было очень мило. Нет, это было очень даже очень. Пузыки пожияльно. Ой, замочи после меня. Вау, любовь. Вы чё? Конец.